Добрый день, меня зовут Артур Сомов, компания Карпаты ГАЗ», совместная деятельность «Супер ГАЗ» а, То есть мы а, действительно много говорим о фискальной нагрузке, но мы не говорим о том, что из-за плохого инвестиционного климата нам, соответственно, не идут деньги, но это тоже уже жевано-пережевано. А самое важное то, что а, мы теряем интеллектуальный а, потенциал. На самом деле, э, финансисты, юристы, там, управленцы, это все хорошо, но а, основой основ а, добычи является а, технический персонал. А, я могу сказать, что там, одна из небольших газозабывающих компаний, а, не, буду называть ее, а, не буду ее здесь называть, но им не дали, чем на прошлой неделе, предложение техническому персоналу, всем составам приехать в Ирак на разработку проекта, причем, понятно, не будем говорить о финансовой составляющей и так далее. Здесь просто становится меньше работы, и поверьте, это не скважины, которые можно восстановить, интеллектуальный потенциал фактически не восстанавливается.